Добрый день, дорогие подписчики и гости канала. Сегодня с вами я, один из авторов телеграм-канала «Генерал СВР», генерал-лейтенант службы внешней разведки, тот человек, которого вы знаете как Виктор Михайлович. Сегодня у нас среда, 15 июня, выпуск промежуточно экстренный. Экстренный, потому что идет война, и все выпуски, пока идет война, будут экстренными. Давайте сразу извинюсь за то, что не успел сделать выпуск в пятницу, как обещал. Были обстоятельства, просто не успевал по времени. Еще раз извиняюсь. На этой неделе планируем выйти на прежний график. Среда, пятница, промежуточные выпуски и выпуск итогов недели в воскресенье с Сергеем Жирновым. Так, теперь давайте немножко к общим темам. На фронте все так же практически без перемен. Украина проводит на некоторых участках контрнаступательные действия. Где-то Россия пытается наступать. Северодонецк до сих пор не взят. Я имею в виду российскими войсками, там тоже ситуация. Вперед-назад движутся войска. Несколько кварталов захватывают российские войска, несколько кварталов отбивают украинские. В общем, в целом по фронту позиционные схватки. И пока никаких глобальных изменений не видно. И в ближайшие 2 недели, думаю, все будет так же стабильно. Ну, стабильно опять-таки, что значит стабильно? Люди погибают. Люди погибают каждый день, погибают сотнями. Если считать потери с одной и другой стороны, бывают такие дни, когда погибает 1000 и чуть больше. В общем-то, это, конечно, трагедия. Трагедия для каждой семьи, где погиб муж, отец, брат, сын. Конечно, огромная трагедия. Плюс надо не забывать, что гибнут и мирные жители. Практически каждый день в Украине гибнут и мирные жители. Российское руководство продолжает настаивать на обстрелах крылатыми ракетами мирных городов в Украине, и гибнут мирные жители. Так, теперь давайте немножко перейдем к событиям, которые произошли на этой неделе, и, возможно, что-то вспомним, что произошло на прошлой неделе. Сегодня Дмитрий Медведев начал фантазировать, куда-то он пропал на некоторое время после известного поста в социальных сетях, который вызвал бурную реакцию, когда Медведев рассказал, кого-то он там ненавидит. Ну, это, конечно, полный бред, мы с вами уже обсуждали его прошлый пост, обсуждали его поведение, обсуждали, почему он так себя ведет. И вот сегодня, если я не ошибаюсь, сегодня Медведев начал фантазировать по поводу возможного существования на карте каких-то стран уже через 2 года. Я хочу напомнить Дмитрию Анатольевичу Медведеву, что президент России Владимир Путин может превратить Россию, по крайней мере, европейскую часть России в ядерный пепел довольно быстро. Почему я говорю, что именно Владимир Путин может превратить европейскую часть России в ядерный пепел? Ну, потому что начни Владимир Путин ядерную войну, ответ будет неизбежен и незамедлителен. И, конечно, большая часть того, что сейчас представляет из себя европейская часть России, перестанет существовать, как минимум в том виде, в котором сейчас существует. Давайте сейчас не будем углубляться в то, насколько реален тот ядерный потенциал, насколько он боеспособен, тот ядерный потенциал, который есть у России. Даже если взлетят какие-то ракеты, ну, надо понимать, что будет ответный удар, и то, что российские ракеты где-то причинят какой-то ущерб то ли США, то ли каким-то еще странам, но это будет слабым утешением в плане уничтожения, практически уничтожения, давайте говорить откровенно, всего мира. Поэтому Дмитрию Анатольевичу навряд ли стоит фантазировать, какие страны будут существовать, какие не будут. Пока у руля России находится президент Владимир Путин, угроза существования есть для всего мира в целом.
А Дмитрий Анатольевич может и дальше извращаться. Его постепенно выдавливают из политики, выдавливает и окружение президента. Он порядком всем надоел. Путин откровенно нервничает, когда ему докладывают о выходках Медведева. Медведев уже отыгранный материал, и в последнее время все больше раздражает. Попытался и Медведев быть ястребом, таким ястребом его тяжело назвать, птенчиком попытался быть, птенчиком и проявил себя, таким желторотым. Есть старый анекдот по этому поводу, но это не для рассказа в YouTube для широкой публики, извиняюсь. Поэтому по Дмитрию Анатольевичу, в принципе, наверное, можно уже и завершить обсуждение. Так, у нас опять всплыл план Кириенко, так называемый, по триединому государству. Он так и называется. Этот план так и называется. Триединое государство. Любят бывшие чекисты в лице Владимира Путина, когда какие-то операции, какие-то планы имеют свое название. Это придает, видимо, какой-то дополнительной значимости ему самому и всей деятельности его. И вот план Кириенко назван «Триединое государство». Мы уже тоже с вами, по-моему, его обсуждали. План состоит в том, чтобы сделать так называемую правильную Украину на оккупированных территориях. Это, напомню, на сегодняшний день части Луганской, Донецкой, Запорожской, Херсонской областей Украины. Есть сейчас задумались над тем, чтобы и часть Харьковской области к этому плану присоединить. Вернуть туда, обозвать эту часть правильной Украиной, вернуть туда бывшего президента Украины Виктора Януковича, которого президент России считает действующим президентом, считает, что его свергли незаконно, обозвать настоящее руководство Украины в лице Зеленского и реального руководства Украины, и все остальное реальное руководство Украины, обозвать это хунтой, обозвать узурпаторами и признать ту Украину, где будет править Виктор Янукович с Николаем Азаровым. Николай Азаров, напомню, это бывший премьер-министр Украины, который также находится в России в изгнании вместе с Виктором Януковичем. Я не скажу, что они там сильно в изгнании. Янукович может прекрасно вернуться в Украину, отсидеть свой срок, который, насколько я понимаю, я, честно говоря, не очень следил за судьбой Януковича в Украине. Я имею в виду те уголовные дела, которые против, по-моему, там какой-то срок ему уже придумали. По крайней мере, не придумали, а я имею в виду, суд вынес украинский какое-то решение по его делам, и какой-то там срок ему назначили. Янукович, безусловно, является с точки зрения украинского народа предателем. В этом нет никаких сомнений. Он потерял свою легитимность еще в 2014 году, когда сбежал. Ни один вменяемый человек в Украине не считает его президентом, и более того, весь мир признает действующее руководство Украины, признавал и руководство Украины в лице президента Петра Порошенко. Все мировое сообщество признает действующее руководство Украины, и Россия грозит стать изгоем в том плане, что непризнание действующего руководства Украины и так называемая освободительная война, которую задумал по плану Кириенко, который поддерживает план Кириенко Владимир Путин, по этому плану освободительная дальнейшая война, чтобы сделать всю Украину правильной с точки зрения Путина под руководством Януковича, это будет опять-таки узурпация, не узурпация, это будет аннексия, это будет в глазах всего мира, это будет все равно захватническая война. Так вот, по плану, опять-таки, триединого государства, после того, как Януковича затащат на пост президента так называемой правильной Украины, Путин, Лукашенко и Янукович должны встретиться и подписать союзный договор о триедином государстве. Естественно, предполагается, что главным государством будет Россия, а Украина и Беларусь вступят в ее состав фактически. После этого Путин объявит о
частичном создании бывшего Советского Союза, Союза суверенных государств. Неважно, как это будет называться, это уже далеко не важно. Важно то, что в дальнейшем Путин планирует территории, которые считает своими, которые считает должны принадлежать этому триединому государству, будет продолжать захватнические войны. Это не только оставшаяся территория Украины, по мнению Путина, это и другие области. Северный Казахстан в первую очередь под ударом. По другим позициям. Да, Кириенко во время доклада указал на некоторые проблемы, которые могут возникнуть с реализацией этого плана. Это прежде всего состояние здоровья самого бывшего президента Украины Виктора Януковича, который чувствует себя совсем нехорошо. У него обострились хронические заболевания, которые в силу возраста и пошатнувшегося состояния здоровья у него есть, я имею в виду обострение, и все это чревато большими проблемами уже в ближайшем будущем, по словам лечащих врачей. А сам Лукашенко, как вы уже, видимо, знаете, начал выкаблучиваться, начал вести себя опять, проявляя гонор. То он желает ехать на Петербургский экономический форум, то он не желает. У него 7 пятниц на неделе. Вот он прослышал о новых планах о триедином государстве и совсем пригорюнился. Не хочет посещать Петербургский экономический форум, а если хочет, то не в том контексте, как его там видит Путин, а если и в том контексте, то только после каких-то там плюшек и танцев с бубнами вокруг него всего российского руководства, ну что-то такое. Не может, как это, помните, как в старом фильме «Не может быть», да, Леонида Гайдая, они сами не знают, чего они хотят. Вот так точно можно сказать и про Путина, и про Лукашенко в частности. Далее давайте обсудим возможные перспективы, опять-таки, на поле военных действий. Дело в том, что эксперты при Совете Безопасности, военные эксперты при Совете Безопасности Российской Федерации сделали доклад Владимиру Путину, который вызвал его бурную реакцию. Бурная реакция была связана с тем, что эксперты предположили возможность, причем довольно высокие шансы предположили такой возможности, что в каком-то обозримом будущем возможна потеря контроля России над некоторыми районами Курской, Брянской и Белгородской областей. Причем, когда речь идет о Белгородской области, имеется в виду, что может быть захвачен и Белгород. Путин после того, как ознакомился с этим докладом, собрал совещание. Военные его убедили, что эти выводы преждевременны, что никаких предпосылок для того, чтобы эти действия могли бы быть приведены в жизнь по захвату российских территорий, на сегодняшний день якобы нет. Военные и представители Генштаба, которые участвовали в совещании, которое происходило в формате видеоконференции, взяли на себя ответственность, и представители Генштаба, представители Минобороны взяли на себя ответственность за то, что это невозможно, что территория России, некоторые районы, еще раз повторяю, Брянской, Курской и Белгородской областей не будут захвачены. Так, а вообще эксперты при Совете Безопасности предлагают уже сейчас объявить военное положение в 5 областях. Это Брянская, Курская, Белгородская, Воронежская, Ростовская области. Объявить там военное положение, объявить в этих областях мобилизацию для того, чтобы предотвратить возможную потерю контроля над некоторыми районами уже перечисленных областей. Владимир Путин пока этот план отложил для рассмотрения и пока не готов он к таким действиям. И еще раз повторяю, дали определенные гарантии. Военные.
Ну и давайте поговорим про Петербургский международный экономический форум. Замечательное мероприятие, где Путин решил выступить даже в каких-то двух форматах. Ну, посмотрим, как это будет, потому что, как называется, человек полагает, а как будет на самом деле, посмотрим. Но хочу сразу обратить ваше внимание как мы уже и говорили, как мы анонсировали, а мы анонсировали это первыми, в работе Петербургского экономического форума примет участие Талибан, представители террористической организации Талибан, которая сейчас фактически управляет Афганистаном. Мы уже рассказывали о том, что российское руководство заключило сделку с Талибаном на $3 миллиарда. Российское руководство готово оплатить Талибану $3 миллиарда и в виде денежных средств, и в виде продуктов, и в виде энергоносителей за то, что Талибан отказывается от захватнических планов в Средней Азии. В частности, от захвата территорий, которые сейчас принадлежат Таджикистану. Талибан вроде как договорились, потом передумали, попросили еще дополнительно средств. Сейчас идут активные переговоры. Путин уже пообещал, я думаю, вы все знаете, вчера Путин пообещал выделить Талибану столько зерна, сколько будет надо. Это как раз входит в ту оплату отказа Талибана от военных действий в отношении Таджикистана. Это совсем небольшая часть. Часть этого зерна, которое пообещал Путин Талибану, было украдено на территории Украины. И таким нехитрым способом Путин пытается минимизировать траты, которые он обещал Талибану. Будет он расплачиваться и украинским зерном, и частью тех средств, которые были заблокированы в России я хочу сказать, что многие просто не знают. Часть денег, которые принадлежали, да, небольшому количеству, но довольно богатых людей в Украине, у некоторых из них были деньги в России через подставных лиц, через третьих лиц, через какие-то организации, аффилированные с ними. Эти деньги заблокированы. Этими деньгами также будет расплачиваться российское руководство с Талибаном, частью этих денег. Поэтому там все довольно интересно. По самой работе форума, мы уже говорили о том, что Путин отзывается нелестно и мы уже говорили о том, что ПМФ, называется Петербургский международный экономический форум. Сам Путин говорит ПМС на этот форум, тут называет его ПМС. Видимо, в этом все его отношение. Так, уважаемые зрители и слушатели, гости и подписчики, давайте, наверное, пока на этом все. Мы с вами, я надеюсь, увидимся, услышимся уже в эту пятницу. Я еще раз повторяю, наступает политическое межсезонье. Я понимаю, что пора отпусков, дачи, поездки на какие-то курорты. У кого-то нет возможности отдохнуть и отдыхают дома. Но все-таки лето предполагает некоторое расслабление и отвлечение от политической жизни. Это немножко опрометчиво. За политической жизнью надо следить всегда. Политическая жизнь в России формирует дальнейшую жизнь, дальнейшие события, которые могут крутейшим образом повлиять на жизнь обычного человека уже в ближайшее время. Поэтому за политическими событиями надо следить. От политических событий в России зависит жизнь очень-очень многих людей. И в соседних странах, прежде всего это в Украине.
В Украине идет полномасштабная война, гибнут огромное количество людей, мы с вами уже об этом говорили. И любые политические события в высших кругах российского руководства, любые политические события в России кардинальным образом влияют и на жизнь в Украине, на жизнь в соседних республиках, на жизнь в соседних странах. Так, если желаете нам помочь, прежде всего поставьте лайк к этому видео, напишите комментарий минимум 5 слов и есть подписка на наш Patreon. Есть подписка на спонсирование этого канала в YouTube. Есть наши криптовалютные кошельки. Несмотря на бурю на криптовалютном рынке, криптовалюта остается одной из тех возможностей, где можно конфиденциально помогать оппозиции в России, тем людям, которые делают все возможное для того, чтобы изменить этот режим, для того, чтобы свергнуть этот режим. Можно помогать абсолютно анонимно и абсолютно с гарантией, что ваша деятельность, ваша помощь не будет явной для руководства России, не будет выявлена. Так, все, на этом все. Огромное спасибо, что были со мной. Я всегда рад, что я с вами. Мы вас любим, это искренне. Всего доброго, до свидания.